Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я считаю, что с полной ответственностью могу вас так называть, потому что больше 23 лет я занимаюсь вопросами экологического образования, образования для устойчивого развития. Ну и поскольку направление большое, как Анна сказала, там очень много различных компонентов. Это и изменение климата, это и гендер, это и морские экосистемы, экосистемы суши. То есть все вопросы, которые включают в себя 17 целей устойчивого развития, вы, наверное, знаете о них, да? То есть вот эти все вопросы, они относятся как раз к образованию для устойчивого развития. И поскольку вот в рамках этого проекта меня попросили разработать вот этот навигатор, я хочу вам просто немножко остановиться на некоторых очень интересных, скажем так, изданиях, которые существуют на сегодняшний день. Вот это все, вот смотрите, мы всегда говорим, да, вот как только мы говорим про экологию, про интеграцию вопросов экологических в систему образования, мы говорим, у нас мало учебников, у нас мало учебных пособий, у нас мало необходимой литературы для этого. Вот этот навигатор, он как раз включает в себя на сегодняшний день самые актуальные учебные пособия международного уровня, уровня ЮНЕСКО, уровня ООН и вообще вот всех существующих организаций, которые вы можете использовать уже сами. Вот вы, наверное, знаете, да, что на сегодняшний день одна из самых главных компетенций 21 века какая? Нет. Ну, самое главное – это коммуникативная компетенция, да, умение строить отношения с любым человеком, да. И вторая компетенция, которая сегодня очень актуальна, это умение искать информацию и использовать ту информацию, которую вы нашли. И вот в этом ресурсе мы постарались вам облегчить эту задачу поиска информации, да, чтобы вы уже могли сами вот по вот этим ссылкам, которые тут существуют, уже использовать как бы на уроках, при разработке каких-то пособий и так далее. Значит, навигатор состоит из 3 частей. Первая часть – это рамочные документы, ООНовские там и так далее, которые касаются экологических вопросов и вопросов устойчивого развития. Второй раздел – это все документы, все пособия, которые разработаны на государственном и официальном языках в нашей республике. И третий раздел – это вот весь международный опыт. Там и страны СНГ, там и другие страны, очень много всего интересного. Поэтому я думаю, сейчас мы перейдем к самому первому учебному пособию вот в первом разделе. Вот смотрите, рамочные обучающие ресурсы. Вот это очень важный ресурс цели образования для устойчивого развития, задачи обучения. О чем этот ресурс? Во-первых, он есть вот на вот всех вот этих языках, которые здесь перечислены, тут и испанский и так далее. Он есть на русском языке, это буквально случайно как бы он попал нам в руки, потому что на одном из мероприятий ЮНЕСКО они его раздавали, кластерный офис ЮНЕСКО. Вот эти все цели, они все являются предметом образования для устойчивого развития. Это вот ОУР направлен как раз на интеграцию вот этих тем в систему образования. То есть на нас с вами очень большая ответственная задача. Мы с вами должны интегрировать вот все там 17 целей и 169 задач. И вот по всем 169 задачам вот здесь есть компетенции, тематики, какие вы должны будете интегрировать в систему образования, либо в рамках тех предметов, которыми вы занимаетесь. Вот где-то здесь начинаю. Вот смотрите. То есть задачи обучения ориентированы на цели устойчивого развития. Мы сейчас с вами дальше посмотрим. Еще дальше можно. Первая задача – ликвидация нищеты. В принципе, мы можем ее и с точки зрения окружающей среды рассмотреть, правильно? Как бы? И вот здесь вот посмотрите. Первая таблица – это задача обучения. С этой стороны уже идут компетенции, здесь идут вопросы. Дальше можно? Смотрите, тут вот по каждой из 169 задач, по каждой из задач есть
темы, есть компетенции, то есть как это рассматривать и какие темы лучше рассматривать. Да? Вот все в этом плане, этот учебник, вы можете прям зайти, скачать его себе, чтобы... Потому что в твердой копии на самом деле мы с вами знаем, что это уже не так экологично, да, как бы нам легче уже в электронном формате работать с этими ресурсами. И вот этот ресурс, он адресован не только преподавателям, скажем так, естественно-математического цикла, да, это могут быть и гуманитарии, то есть социально-гуманитарный цикл и так далее. Все могут использовать вот этот вот ресурс для улучшения качества образования. Следующий ресурс, Миш, мы выходим отсюда, уходим. Она в открытом доступе, вы можете скачивать, забирать и так далее. Тут вот полностью дается, ну, как бы аннотация, да, этого учебного пособия, для чего он вообще нужен. Ресурс дальше. И вот есть вот такой замечательный этот ресурс, это руководство по внедрению учебники в интересах устойчивого развития. Поскольку вы педагоги, вы очень часто сталкиваетесь с проблемой интеграции вот этих тем в учебный процесс. Вот здесь, вот в этом учебнике, это современное учебное пособие, оно разработано, по-моему, в 2019 году. И до сегодняшнего дня он был только на английском, испанском, французском, еще каком-то языке. Но мы нашли этот ресурс на русском языке. Я передала его Биому. И я так думаю, они отсканируют, и, наверное, было бы хорошо, если бы вы повесили, Володя, это на своем сайте, чтобы мы здесь могли в этом маршрутизаторе дать эту ссылку, да, и вы оттуда вы можете скачивать, потому что там и по математике, и по гуманитарным предметам, и по биологии, и по географии и так далее, по самым разным аспектам вот тех предметов, которыми вы занимаетесь, вы можете вот это все интегрировать. Там с точки зрения интеграции в предметы все дается. И вот раньше... Ну, где-то, когда ОУР, скажем так, только зарождался, все говорили о том, что вот, надо создавать отдельный предмет образования для устойчивого развития и так далее. Но опыт вот этих всех лет, он показал, что нужна интеграция, а не отдельный предмет, поэтому как бы эффективность больше воздействия, да, и получения информации. И вот этот учебник, он тоже как бы будет вам очень интересен. Его разработал Институт Махатма Ганди. Вот, и алматинцы его перевели на русский язык, и вот мы сегодня уже имеем эту возможность с вами, мы можем его получить. Следующий. Тут на самом деле очень много вот таких обучающих ресурсов. Вот этот ресурс тоже очень интересный, тут как раз про компетенции. Но он, к сожалению, только на английском языке, но дело в том, что у нас сейчас в компьютере есть вот эта настройка моментального перевода страниц на русский язык, и вы можете почитать просто это пособие, оно тоже очень интересное. Это очень хороший опыт, по-моему, его сделали финны. Да, вот здесь вот... Вот в каждом этом мы даем вам ссылку для скачивания, чтобы вы могли пользоваться. Так, не надо. Вот давай на вот этом мы остановимся. Тут также есть вот такой вот очень хороший ресурс. Это успешные практики по образованию для устойчивого развития, собранные, ну, скажем так, с самого начала процесса до 2007 года. Вот, и в этом как бы ресурсе есть очень хорошие два успешных примера, которые вошли именно на международном уровне вот в этот сборник ЕК ООН. Это пример Биома, у них там очень хороший проект по, как они называются, микрозаповедники в школах. И озоновый центр, то есть это его ежегодные, скажем так, акции по популяризации вопросов сохранения озонового слоя по территории республики на уровне школ. Вот. Потом, что я хотела сказать помимо этого. Вот на сегодняшний день у вас, по-моему, даже сейчас в школах, да, есть вот эта вот проектная деятельность, да, и как бы она тоже является вот при аккредитации одной из решающих, да. Вот в этом пособии очень много интересных, уже готовых, разработанных проектов, которые вы можете просто взять и адаптировать для своей проектной деятельности.
Вот, и это тоже будет тоже очень интересно. Помимо этого, вот поскольку вы как педагоги работаете с детьми, тут очень много вот таких интересных комиксов. Комиксы на русском языке очень красочно оформленные. Они тут и про барсов есть, и про леса, и про изменение климата, и про биоразнообразие. Вот каждая из них, вот каждый ресурс, это вот комикс, который будет вам помогать обучать детей, ну, скажем так, более интересной обстановке, да, как бы комиксы всегда больше вызывают интереса, чем учебники, мы это с вами прекрасно знаем, да. Так, вот, посмотрите, это ресурс, который подготовлен Республикой Тыва при поддержке Всемирного фонда охраны природы. Очень интересный ресурс. Но, в принципе, вот когда я его полностью вот как бы изучила и прочитала, о чем там содержится, если поменять имена, скажем так, на киргизские, да, то есть вот полностью как бы соответствуют тем реалиям, в которых мы с вами живем на сегодняшний день. Вот. Видите, тут даже пейзажи такие же, как у нас. Вот, теперь вот тоже, вот мы постарались вытащить все ресурсы ООНовские на русском языке. Это комиксы, вот тоже можно будет выйти на вот эту ссылку. Здесь и изменение климата, и сохранение биоразнообразия, и леса, и так далее. Очень много интересного. Можно просто нажимать вот сюда, и он будет открывать, да. Тут не так много слов, но как бы очень понятно для детей, и я так думаю, интересно. Это визуализация очень хорошая. Ну, вот это про океаны здесь. Вот здесь уже про жизнь под водой. Там дальше есть еще несколько этих как бы вариантов. Вот русские версии. Неукротимый чакра. Это, по-моему, разработал Индийский институт при поддержке ООН, и он тоже есть на русском языке. Ну вот тоже очень красочно, интересно. Здесь. Если будет возможность, вы можете, ну, как бы, скажем так, на цветном принтере пару штук распечатать для использования на уроках уже, как бы, я думаю, это нормально будет. То есть вот эти комиксы, они как раз построены на основе целей устойчивого развития, по всем темам практически. Вот. Это вот неукротимый чакра, это вот супергерои тех или иных стран, они как раз вот здесь раскрывают тематику устойчивого развития. Да, на следующий. Вот герои перемен, давай не будем, я просто на самых основных остановлюсь. Вот здесь вот выше, это тоже комикс. Миш, вот на вот это давай выйдем. По-моему, вот это ФАО. Да, герои продовольствия. Да, вот это разработанная Всемирной организацией по продовольственной безопасности. Открой, пожалуйста. Вот мы, наверное, просто скачаем, да, откроем, посмотрим. Это тоже очень интересный ресурс, который тоже так или иначе затрагивает тему устойчивого развития. Он все-таки больше посвящен продовольственной безопасности, экологичному использованию продуктов, ответственное потребление и так далее. Вот тоже вот такие очень интересные, красочные ресурсы, которые вы можете использовать на уроках. Тут вот герои, дальше мы идем, смотрим, тут вот как раз идет про фермерство и цифровое сельское хозяйство, как это можно уже использовать, потому что я думаю, мы детям давать должны знания на опережение, чтобы они уже были готовы к тем вызовам, которые их ждут в будущем, да? Вот. И очень много вот таких вот, а знаете ли вы, очень много таких интересных фактов, которые вы можете с детьми тоже проигрывать на уроках. Там есть раскраски даже внутри, вот, чтобы дети могли где-то как-то правильно раскрасить и так далее. Вот, смотрите, например, да, вот когда они говорят про продовольственную безопасность, они не говорят только про нищету, они говорят еще и про изменение климата, потому что это все между собой взаимосвязано.
Миш, выше можно чуть-чуть? Тут и про сохранение биоразнообразия, тут и про пищевые потери, вот смотрите, про конфликты, про вирусы и пандемии и так далее. То есть это все темы, которые на сегодняшний день присутствуют в нашей жизни. Все, тут дальше уже идет про цели устойчивого развития. Ну, очень много интересного. И вот на самом деле вот таких рабочих тетрадей, по-моему, 6 или 7 у ФАО. Там и по биоразнообразию есть отдельно по ответственному потреблению и так далее. Это все вы можете посмотреть. Вот это, например, полностью как бы сфокусировано на теме изменения климата тоже. Тут тоже есть ссылка, она тоже на русском языке. Вот это то, что касается биоразнообразия, здоровые растения для здоровой планеты. Ну, давай вот тут, Миш, посмотрим, откроем, чтобы они тоже уже приблизительно, чтобы у вас тоже было представление, о чем это все-таки. Вот они все, в принципе, сделаны в одной стилистике, вы никогда не перепутаете их, допустим, с ООНовскими комиксами, это ФАО. И вот тут уже полностью идет информация про растения, про сельскохозяйственные растения, вон цели устойчивого развития. Вот, очень много. Очень красочные они, очень интересные. Тут на самом деле вот этих ссылок на 85 страниц. Вот мы сейчас с вами давайте посмотрели про международные рамочные документы. Мы сейчас перейдем на национальные. Видите, они все активны, эти ссылки, вы по всем этим ссылкам можете работать. Вот подожди, по климату. Мы же не только обучающие вам ресурсы даем. Вот здесь вот сайт Американского агентства по космическим исследованиям. Здесь очень много интересной информации, в том числе и для детей. В смысле для младших классов и для старших классов. Очень много визуальной информации. Не только, допустим, схемы, карты и так далее. Тут видеофильмы, видеоресурсы прямо на вот этих сайтах. Они на русском языке, вы можете посмотреть. Дальше. Вот здесь вот, допустим, UNCC Learn вы тоже можете. Ну, это больше все-таки для высшей школы. Но вы, как педагоги, можете использовать, потому что здесь есть на этом сайте курс, который вы можете пройти онлайн и получить сертификат международного образца как специалист по обучению и изменению климата. И я, насколько знаю, на сегодняшний день вот эти сертификаты и для вузов, и, по-моему, для преподавателей тоже имеют решающее значение, да, там. Поэтому вы можете пройти обучение вот здесь, вот уже сами дома онлайн обучить. Но там не очень сложно, я уже открывала, пыталась пройти. Там, в принципе, пройти этот курс можно, да, он затрачивает, какое-то время вам придется потратить на это определенное, но вы зато по итогу получите уже готовый сертификат международного образца. Здесь уже дальше идет полностью... На русском же там все есть. На русском? На русском. Вот, коллеги, на русском. На русском языке, не на английском. Я вам даю там, где на английском, я пишу, что там на английском. А так вот это все на русском языке, все ссылки. Большинство ссылок, которые я вам дала. Наверное, всем это интересно. Миш, покажи. Я Ну, думаю, сейчас надо... Вот. Коллеги запомнили просто, как это. Ну вот я сейчас не помню, где это. Да, Джилдис, ты нам потыкайте нам, пожалуйста. Нет, вот я где-то тут у меня было написано, надо посмотреть. Это руководство, а там есть прям курс, онлайн-курс, который вы просто по ссылке заходите и учитесь. Коллеги, UNCC Learn, запомните вот эти вот... Вот, смотрите, вот это надо запомнить. UNCC Learn, то есть обучение вопросам изменения климата. Да, вот. Да, обучающий курс. Вот здесь вы можете пройти обучение и получить сертификат. Он на русском языке. Там есть, например, видеофильмы, но там внизу идут субтитры на русском языке. Даже если фильм на английском, всегда есть возможность получить информацию на русском.
Ну, сейчас Миша перейдет, вы посмотрите. Вы вот этот ресурс вы получите. Вы все, вам дадут его. Вот так называется. Номер 6, обучающая платформа в области изменения климата. Вот тут же курс, да? Вот. Номер 6 тогда себе просто запомните. Все, дальше. Это уже все полностью международные ресурсы тут идут. Тут, кстати, мы включили вам и видео. В конце вы увидите, там есть ссылки на различные мультики, обучающие, образовательные фильмы и так далее, которые вы можете использовать на своих уроках. Можно уже дальше пролистывать. Вот мы говорим про компетенции, да, зеленые навыки мы говорим. Вот здесь вот вы можете тоже посмотреть, тоже очень много интересного. То есть вы школу можете сделать зеленой вот на основе вот этого обучающего ресурса. Да. Тут есть рекомендации, как это сделать, вузы как сделать зелеными, как любое образовательное учреждение перевести, скажем так, на экологические рельсы. Вот тоже очень интересные ресурсы, видите? Вот смотрите, вот Всемирный фонд дикой природы, вот про ответственные подходы в области адаптации к изменению климата. Здесь тоже на русском языке, вот она ссылка, вы можете прям по ней зайти и дальше увидеть все. Вот тут очень хорошая информация, прям по вопросам вы можете все это посмотреть. Это вот как раз именно на школу. Вот климат в кредит тоже очень хорошее пособие для детей, вот здесь можете посмотреть. Ну, давай откроем, посмотрим. Да, вот он вот такой красочный тоже материал интересный. Пособие для детей и министров окружающей среды. Не, ну на самом деле, когда я смотрела, я думаю, ну год издания 2004, а он, в принципе, до сих пор не потерял актуальности, поэтому я включила, я решила, что это вам будет интересно всем. Ну, тут главные герои, тут их диалоги идут. Дальше. Да. С хорошими иллюстрациями. Ну вот такие вот ресурсы, например, вы можете давать детям, я не знаю, как домашняя работа, да, изучить, чтобы на следующем уроке обсудить и поговорить на эту тему. Но у нас тут помимо этого есть еще ресурсы ООНовские, которые разработаны изначально на кыргызском языке. Так что мы к ним с вами еще вернемся. Дальше. Тут вот полностью учебный ресурс, тут по упражнениям можете зайти на то или иное. То есть это вам подсказка для того, чтобы ну, как бы использовать на уроках интерактивные методы обучения уже, да? Ну, тут по зеленой экономике тоже очень много интересного. Ну, тут и по высшему образованию тоже очень много интересного. Так, вот это у нас, ну, это больше для вузов, то есть это для журналистов, для высших учебных заведений, которые занимаются подготовкой журналистов. Но это, по-моему, на киргизском языке как раз интересно.
Так, вот это электронная библиотека нашего РДФ. Кто-нибудь работал, да, Rural Development Fund? Вот айылдағылар иштедіңер беле? РДФ менен. Какие? Да, и тут тоже очень много всяких материалов. Вы здесь можете зайти посмотреть. Вот тут есть электронная библиотека. Орусча, кыргызчасын баарын тең ушул жерден тапсаңар болот да. Баарын тең сабактан колдонсоңор болот. Вот. Кто? Вот. Это электронная библиотека РДФ и очень много интересных ресурсов. Вот хорошая тоже у них как бы типа комикса по Барсу для детей. Кыргызчасы да бар bunun. Вот, в принципе, очень много литературы. Кто такой барс, где он находится, как он выглядит, вплоть до того, какие у него когти, мышцы, шерсть и так далее. Вот ареал обитания барсов, где они в основном обитают. Вот это полностью как бы тоже все ссылки на кыргызском, на русском языке, это все можете посмотреть. Так, подожди. Вот здесь вот тоже хорошее учебное пособие, вот сборник массовых мероприятий в помощь учителю в пропаганде экологических знаний. Да, он тоже выпущен в начале 2000-х годов, но просто по актуальности я посмотрела, все равно это для детей и для педагогов будет интересно. Тоже можете зайти посмотреть. Так, дальше. Вот это у нас только в твердой версии, видишь, чуть-чуть ниже, можно? Вот там, где нету ссылок, да, они есть в твердой версии. Вот вы же знаете Республиканский детский центр, вы же с ними работаете же. Он же по всей республике работает, вы у них можете попросить. Это вот сборник легенд, дальше, выше. Там, по-моему, тоже нету ссылки. Это вот там, где вы можете обратиться к ним, у них взять эти ресурсы. Вот теперь, вот есть по сохранению озона разработанное пособие «Высокое небо». Это один для преподавателей ресурс, второй для учеников. Там 2 тетради. Вот. И тут тоже есть прямые ссылки, они на русском языке, вы тоже можете скачать. Вот это для преподавателей, а вот это дальше, по-моему, есть для учеников. Ну и здесь уже дальше, смотрите, полностью идет эта библиотека «Биом». И я думаю, что вот эти все ресурсы, которые вы сегодня получили, да, и те, которые есть на сайте, они, в принципе, в открытом доступе тоже можете использовать. Тут мы и стандарты включили, потому что мало ли, вдруг вам понадобится. Коллеги, Да, вот это это вот. наша библиотека, так что тоже доступ. Да, Конечно, полностью. есть, да, но тем не менее. Коллеги, вот у приема, коллеги, можно я скажу, я бы на 3 ресурса для учителей обратил внимание. Можно это? Значит, один, ну я буду еще говорить, Дальше. но этот, который Миша. школа устойчивого развития, да, то есть, как бы, ну вот его знает, вот это энергоокружающая среда, Двигай вверх. уроки безопасности, и я бы еще сказал мастерской предмета экологии. Там просто, ну, эти, как это называется, упражнения. Готовые кейсы, да, для этого. Да. Давай покажем сейчас. Ну давай. Раз уже стали по организациям. Вот это, Вот это, по-моему, или... Да, А, вот это, да? Вот это, да. Это просто... Открывай. Коллеги, вот смотрите, вот где вы можете взять упражнение? Вам же сейчас надо... Значит, вот смотрите, вот это мастерской предмет экология, картинку у нас возьмите, да, то есть здесь просто прекрасное упражнение уже с последовательностью, с часовкой, которые можно включить и в тренинг и так далее. Вот это, потому что у нас теутишный, вам можно эти упражнения просто проигрывать. Я не играл с вами здесь игры, а мы, ну, как бы с Аджатом делали это. Вот эта школа устойчивого развития, вот здесь даже описано то упражнение, которое я с вами делал по вот это сознанием, да, то есть хорошо, и много очень упражнений. Вот это, школьная зеленая страна, тоже упражнение. То есть вот она, вот эта линейка, это все с упражнениями. И из последних на Сейф-Иду показать еще один. У нас надо 2 сайта поставить. Они там есть, Сейф-Иду тоже потому есть. что мы закладывали, сейчас нам немножко сложно на Биом закладывать, и мы закладываем на другой наш сайт Сейф-Иду по безопасности. Там есть вот это пособие по безопасности образовательной среды.
Вот я Это, предположу, просто- Миша, у меня в маршрутизаторе же есть ссылка на сайт. Да. Ну вот она. Да. Коллеги, так что вот эти ресурсы, видите, здесь очень много тоже. То есть биом это как бы два сайта. То есть безопасность образовательной среды И вот биом и, непосредственно. сам биом, да. Нет, Это вот еще совсем- есть один сайт, который Альфии сайт вот этот. Как он называется? Там тоже куча уроков. Нет, нет. Альфия, вот этот сайт, где твои видеоуроки, или как он ну это называется? вот у меня это Сайфеду. Вот, кстати, урок, честно Он разве там? Нет, но по естествознанию уроки у нас есть футбол, так это с аналитикой. Коллеги, вот еще запомните, вот эта изумительная книжка, обожаю, переиздавал уже 3 раза. Кстати, я что-то не вижу, вот она на киргизском лежит. Джилдыз, Да, покажи коопсуздук это. сабактары. Да, вот это мы Джилдыза переводила, по-моему, эти шпайки, редактировала. Я редактировала. Что-то с ней делала. Вот. Но это хорошая работа, это прям разработанные уроки. То есть мы их берем, просто мы хотим сейчас, чтобы вы концепт поняли и взяли, сами адаптировали, уже это сделали. Завтра мы будем с вами это играться с этим. Тут на самом деле всего очень много. Вот еще Таллин форум, знаете эту организацию? Кто-то же работал с ними, да? Вот тут тоже очень много интересных материалов именно по их деятельности. Тоже можете здесь вот вытащить все. Дальше листаем. Тут тоже есть прям прямые ссылки, можете зайти, посмотреть. Вот Кэмп Алато, смотрите, у них тоже очень хороший вот образовательный ресурс выше, Миш, чуть-чуть выше. Не мотается, что ли? Нет, вот туда иди вверх, вот это все. Вот название, вот видите, здесь есть на на русском языке и на кыргызском языке. Коллеги, на это очень просил обратить внимание Европейский Союз. Покажи, пожалуйста, Мишенька, РДФ материалы и GIZ, помимо прекрасных остальных материалов биома, обратите, пожалуйста. Нет, они тоже, это не полностью, великолепно, пусть допустим, покажет. Миш, смотрите. покажи, пожалуйста, на Да, киргизском зайди языке. тогда. Ну, зайди, давай на русском. Ну давай, кыргызчасына зайдем, посмотрим. И так уже Жанатан бери орысча карап келтабыз. Вот, смотрите, это образование для устойчивого развития, да? Ну-ка, название вниз. Ну, хороший ресурс, я смотрела его. Да, и про сохранение биоразнообразия. Вот тут как бы два фокуса. Вот. И тут полностью это для учителей учебно-методическое пособие для использования на уроках. Дальше идем. Миш, листай. Вот, видите, тут тоже про цели устойчивого развития. Здесь вот оглавление полностью идет. Про леса, вот этот обучающий ресурс, он сделан на материалах, как называется, орехоплодовых лесов наших, которые на юге в Джалабаде. Вот полностью, как раз здесь есть. Ну вот, пусть зайдут, тут и про климат, видите, полностью, он очень хороший ресурс. Тут есть про фенологические исследования и так далее, про воду. Вообще, и вот этот ресурс, и там вот была у нас климатическая шкатулка, она может быть, как бы мы тоже уже ее включили. Кто-нибудь видел вот этот ресурс GreenPack, да, вот вы, наверное, знаете, зеленый пакет. То есть они как бы похожи, вот принцип такой же, как и в GreenPack. Ну вот, полностью идут и цели, и раскрываются, и каждая цель раскрывается. Тут тоже есть про компетенции очень много интересного. Ну, это чисто педагогический ресурс, который вы можете полностью использовать. Вот, смотрите, вот тоже хороший ресурс. Это тоже, кстати, разработали Кэмп Алато совместно с GIZ. Это вот как раз и для учителей, и для учеников
На кыргызском языке, и вот этот вот, он на русском языке верхний. Вот, поэтому как бы вы можете тоже их использовать. Открой просто вот верхний, который на русском. Там есть по воде, отдельно по климату. То есть это по воде. Как эффективно, бережно использовать воду. Вот здесь полностью очень много информации. Ну, в принципе, информации много. Тут как бы форма подачи немножко разная, если посмотреть. Это тоже есть на сайте Биом, вы можете посмотреть дальше. Двигаю. Но оно есть же у вас на сайте, тут ссылка есть. Да, тут вот много всего. Это то, что вот я говорила на сайте у Альфии, да, там очень много видеоуроков, которые вы тоже можете использовать. Вот уроки. Вот наша Альфия. Там, кстати, есть, Альфия, 2 слова расскажи про этот курс. Коллеги, вот я вам хочу, я завтра хотел, но раз уже оказались с Альфией рядом, пусть 2 слова про курс расскажешь. Коллеги. Что касается вот этого естествознания, здесь 17, здесь 17 уроков по 25 минут. Но это у нас такое было ограничение, потому что если бы не ограничивали, наверное, был бы час. Вот, соответственно, вот этот курс, он уже содержит какие-то элементы, о которых мы вам сегодня говорили. О биотической регуляции, там, об изменении климата, да, там, о важности экосистем. То есть вот это все, так скажем, вот такая вот подборка. По разным тематикам, соответственно, здесь как бы современные данные. Этот курс, он соответствует той программе, тому стандарту, который вот был до настоящего момента. Как вы понимаете, что новый стандарт, он более расширенный, но вот те, так скажем, подборки опытов, да, подборки, так скажем, различного рода как бы плакатов, картин, они на самом деле актуальны как в нынешнем естествознании. Вот этот сбалансированный курс естествознания, да, вот, который в принципе бери и используй. Спасибо, Альфия. Так, вот смотрите, дальше мы с вами, вот я вам говорила, что есть видео. Вот обучающие ролики, очень интересные. Кстати, может, мы зайдем на него? Вот на вот этот. Он есть на кыргызском языке тоже. Это тут вот наш брутальный Борченов озвучивает очень интересные вещи. На самом деле. Вот те школы, вот тут я вижу у нас представители из 2 школ глобального поиска присутствуют, из Нарына и из Таласа, да? Вот, и они, в принципе, используют эти ролики на уроках уже. И расточительно их используем, ничего не оставляя нашим потомкам. Устойчивому развитию характерен совместный рост 2 показателей. Это изменение мышления людей и бережное отношение к окружающей среде. Для их правильного движения необходима совместная работа над осуществлением крупных изменений, которые ведут к преобразованию мира в более справедливое и равноправное общество. А чтобы достичь этого, главам всех стран нужно заявить о готовности к переменам, а каждому из нас не оставаться в стороне в решении насущных проблем. Например, нам нужно высказывать свое мнение относительно улучшения жизни детей и молодежи, исходя из анализов и обсуждений на эту тему, чтобы построить лучший мир для нас самих и для будущих поколений. Вместе с тем, мы должны предпринимать позитивные действия в нашей собственной жизни, чтобы внести свой вклад в устойчивое развитие, в частности, проявляя уважительное отношение к другим людям и нашей планете. Изучая в школе о разных странах мира,
Вы наверняка узнали и о существовании Организации Объединенных Наций. Тут вот ООН. именно для детей ООН на их работ- уровне дается эта информация, чтобы им было легче воспринимать, то есть для их уровня восприятия. Дальше. Это сделал ОБСЕ с участием экспертов КАО и Министерства природных ресурсов. Вот. Дальше это вот экологический след и ноль отходов. Дальше экологический. Это все вот как бы. Это наше все, да? Да. Вот. Ну тут развитие финансирования. Это вот ваш проект здесь у нас сидит сайт. Очень. Ну и вот как бы тоже это как бы те ресурсы, которые разработаны в нашей стране. Дальше это вот биом у нас идет. Ну тут вот это все постеры, которые разработал биом, они тоже в принципе есть. Дальше. Ну, тут уже в основном все идет биом. Вот, кстати, климатическая шкатулка, у кого нет, она на кыргызском, на русском языках тоже. Вы можете скачать и использовать. На уроке дальше идем. А, вот этот курс, это курс для вузов по зеленой экономике, который разработан Международным университетом МУК Кыргызстана. Вот тоже очень интересный курс. Вот тут ссылка, можете зайти на эту ссылку и получить этот ресурс. Ну, он все-таки больше для студентов, для вузов. Тут вот полностью контент, что вот есть еще вот этот ресурс. Обзор — это вузы Кыргызстана за зеленую экономику, как-то вот так они называются. И здесь тоже очень интересно, но это больше все-таки для студентов высших учебных заведений и преподавателей. Вот очень хороший ресурс, пользуясь случаем, похвалюсь. Он был разработан в рамках нашего проекта по глобальному поиску устойчивых школ, тоже на 2 языках. Вот эти ресурсы. Ну, он был разработан в рамках большого проекта ЮНЕП, который назывался «Глобальный поиск устойчивых школ». В рамках этого проекта в нашей стране Институтом глобальных экологических исследований было отобрано 4 школы по всей республике. То есть внутреннее, внешнее озеленение школы они сделали, компостная яма, да, у вас, у них есть там, как называется, дендрарий они сделали, да? Ага, экоучасток у них есть. Здесь полностью и изменение климата, и сохранение биоразнообразия, и цели устойчивого развития, но с точки зрения ответственного потребления. То есть немножко другой ракурс, но в принципе внутри все то же самое, тоже как бы немножко другая подача. Здесь вы можете тоже очень много упражнений интересных для школьников. Тут 2 тетради, одна для учителя, другая для ученика тоже.